Всем привет! Сходу хотел бы вам задать вопрос. Сталкивались вы когда-то с тем, что ваш аккаунт пытались взломать? Ну или во время игры вам приходило сообщение, что на ваш аккаунт кто-то пытается войти? Нет? Ну так хотел бы сегодня поговорить про ARG на похожую тему. Название ARG – возникновение свиста. Перед тем, как начать, хотел бы предупредить. В ролике присутствуют резкие звуки, моргание. Если у вас есть какие-либо проблемы с этой темой, то очень не смотрите это видео. А теперь давайте перейдем уже к самим роликам. Название первого ролика – возникновение свиста в Роблоксе. Некий игрок Хелен Мартинес играет в одну из старых стрелялок Роблокса. Все это нормально до появления неких залагиваний. Далее такие лаги также будут, и это будет играть важную роль в сюжете. Как мы видим, Хелен Мартинес играет так себе, это можно сказать, что он новичок в этой игре. Проиграв, он начинает заново, но начинает слышать странные звуки, что привлекает его внимание, а после игры начинает странно себя вести. Для того, чтобы поняли, к примеру, сейчас ставлю этот звук, который сам услышал Мартинес. По поведению игрока становится ясно, что он сам тоже понимает, что это ненормально, и пытается убежать. В это же время все игроки пропадают, и появляется некая сущность. Его мы даже встретим. Его имя – Цветы. Пока же неизвестно почему, но дальше станет ясно. Он спрашивает у Мартинеза, слышит ли он свист, а после он исчезает. После исчезновения сущности, Мартинез начинает изучать локацию, в которой уже нет игроков. Но, в конце концов, кадры меняются на саму сущность. После появления самой сущности, ролик заканчивается. Что стало с Хелен Мартинезом, неясно. Но точно ясно то, что его выкидывают с аккаунта. И возможно, сущность уже садится в его аккаунт и управляет его игровым персонажем. Про то, кем является сама сущность, пока не ясно. Но уже ясно, что он может взламывать различные игры, а также его имя Цветы. Второй ролик несет название «Свисток Roblox». На этом видео можно увидеть то, что это более старая версия Роблокса, и тут игроки пытаются пройти одну из первых версий Обби. У них это получается плохо, но в конце концов один из игроков проходит. По самим надписям на видео, которые ставили игроки, ясно, что они снимают видео. Игрок, пройдя, перебирается на другую платформу. После того, как сам Плейс поздравляет игрока с победой в Обби, и он радуется этой победе, через некоторое время сзади игрока появляется чайник, который до этого был препятствием. И снова происходит то же, что и Мартинезом. Черное существо начинает растягиваться, издавая неприятные звуки, свиста и так далее. Также появляется экранчик с надписью «Слышите ли вы свист? Прикройте уши». Можно понять, что на заднем плане это внутренняя часть уха и что в нем происходит во время этого звука. После игрока снова телепортируют на другую платформу, где уже находится снова эта сущность, уже только стоящая перед самим игроком. Вероятнее всего происходит то же самое, что и с Хелен Мартинезом, только на этот раз игрока не выкидывают с его аккаунта. После кадр снова меняется и появляется надпись «Слышите ли вы свист?». На секунду вы можете заметить также документ. Вероятнее всего это оповещение от самого Роблокса для игроков, что некий звук свиста может привести к повреждению уха. И на этом это видео заканчивается. Название следующего ролика – Roblox Obby. На видео трое ребят снимают видео про прохождение Roblox Obby. Они, как и все друзья, дурачатся, веселятся, обзывают друг друга, когда кто-то падает. Ну и в принципе просто развлекаются в этом Obby. Все нормально до того момента, пока один из их друзей не залагивает. В общем-то, в один момент их друг, Шрек, просто пропадает из игры. Ребята говорят, что они продолжат Обби, когда друг зайдет, и ожидают его.
Но все странности начинаются, когда их друг возвращается. Но теперь он ведет себя странно, не огрызается, ведет себя как-то слишком дружелюбно, и у друзей начинают появляться вопросы. Еще больше их подозрения подкрепляет то, что их друг не знает, как играть в этот режим, хотя пару минут назад все было нормально. Они начинают задавать вопросы, нормально все с ним, и он не отвечает на них, что еще сильнее их пугает. Они начинают думать то, что аккаунт их друга был взломан. И вот все становится ясно, когда друзья напрямую спрашивают, их ли этот друг, или кто-то правда взломал его аккаунт. И снова эти странные звуки свиста, это перевоплощение монстра, и снова это сущность цветы. Далее станет ясно, кто он на самом деле. И вот видео не кончается на этом. Друзья перезаходят уже в другой плейс, и оказывается, что Шрека правда выкинул с его аккаунта, но он смог его вернуть. Друзья обсуждают всю эту ситуацию, и в конце концов соглашаются на том, что стоит выложить это видео в интернет. Это, возможно, соберет очень большую огласку. На этом и заканчивается предфинальный ролик. И перед тем, как разобрать и этот ролик, хотел сказать то, что на самом деле это уже не предфинальный ролик. Прямо, скажем так, недавно вышла новая часть этого АРГ. Я ее тоже разберу, конечно. Но перед этим разберем этот ролик. В этом ролике некий автор этого ТикТока рассказывает про саму сущность цветы, которую мы видели ранее. Он рассказывает про инциденты Хелен Мартинеза, Шрека и его друзей, про самое первое появление этого существа, и про то, что он может взламывать не только аккаунты, но и наносить физический вред владельцам их аккаунтов. Видео продолжается до момента, пока не начинаются те же залагивания, что и во всех других случаях. Вероятнее всего, цветы даже добрался и до самого ТикТока. После этих залагиваний видео продолжается в своем обычном формате и заканчивается предупреждением, что если вы слышите свист, нужно покинуть режим. И на этом заканчивается предфинальный ролик на данный момент. Но перед тем, как начать самый последний ролик, давайте разберем все это. Что мы имеем? 3 трагедии, Хелен Мартинез, друзья и Шрек, и 2 начальных игрока в Roblox. Все их встречают одни и те же залагивания, одни и те же моркания и тот самый свист, который, как я понял, повреждает уши. Но что это за сущность? Почему она атакует аккаунты? Почему она преследует игроков и пытается забрать их аккаунт себе? И почему пытается навредить этим же самым игрокам? У меня есть пару теорий, но все они не подкреплены ничем. Это лишь мои догадки. Моя первая догадка, что это антивирус, созданный Roblox еще с давних времен. Как мы знаем, иногда антивирусы сами могут стать вирусом, которые могут даже навредить людям. О чем предупреждает та запись в втором ролике, что я вам показывал. Да и в общем, сам Цветы ведет себя очень странно. Какой-то антивирусник. Правда. В том моменте, например, с Шреком, можем увидеть то, что он ходит по кругу, будто бы определяя, есть ли какие-то читерсы на аккаунте игроков. Но, возможно, этот антивирус вышел из-под строя и стал самостоятельным вирусом, что тоже можно навести, в принципе, вред людям. Но то почему он может даже захватывать видео в ТикТоке? Могу предположить, что это лишь фановый ролик в ТикТоке, созданным автором, чтобы набрать хайпа вокруг этого существа. В принципе, так и может быть. Но на самом деле сам Цветы никак не причастен к этому инциденту. Но это все мои догадки. К сожалению, они ничем не подкреплены, кроме моих догадок и, в принципе, каких-то отсылок к самих видео. Но, к счастью, начали выходить новые видео, и, возможно, станет чуть яснее, кто такой Цветы. Ну а пока что я рассказал вам все, про что сам знаю. На этом я буду заканчивать. И надеюсь, будут выходить больше видео с этим АРГ, потому что оно реально интересное. И станет более ясно, кто вообще такая эта сущность. Ну на этом все. И всем пока.